7 ноября а, УВД области прекратит свое существование. То есть милиция заканчивается, начинается полиция. Автоматического перехода не будет. То есть каждый из вас проходит аттестацию. А, другой вопрос, что это не трагедия и не ужас всей вашей жизни. Это рабочий процесс. И каждый адекватный а, Офицер рядовой с высокой вероятностью такой, такую аттестацию пройдет и приступит к своим обязанностям, которые поменяются. У вас будет сменена не только форма, а форма появится новая у тех, кто пройдет соответствующую, то есть измененное управление и подразделение. У вас появится не только новая зарплата, которая будет выше предыдущей. Так мы все планируем раза в два. Но у вас появится новый функционал, ключевой из которых описывается одним простым слоганом, немножко пафосным ⁇ служить и защищать ⁇ Я хочу, чтобы каждый из вас для себя успокоился и понимал одну простую вещь. Если хочет служить, если имеет для этого запас сил, может служить. И не препятствие в службе, условно говоря, седые волосы и э, тучная фигура, если вы не патрульный. Препятствие в службе ⁇ мозги. То есть, если вы готовы принять новый функционал, мы служим. Причем э, к этой службе добавляется уважение к вам, большее, чем было со стороны общества, что очень важно. Вытекающее из уважения э, обеспечение. Зарплата, соціальний пакет і качесне безпечення поліції. І, і все остальне. Вот это це важный, важный постулат. Як уже сказав міністр, у нас зараз фактично йде так званий перехідний етап, трьохмісячний термін, який передбачений перехідними та прикінцевими положенням проносити поліцію з усіма випливаючими наслідками. Відповідно до прикінцевих і перехідних положень закону закладів установ, які перебувають в сфері управління МВС України, вважається, цітається формула щодо автоматичного звільнення. в законе яку вот такой, ви сьогодні, сегодня, але может быть i'm